Всем привет, всем здравствуйте. Оля из Тампере, из Финляндии. И хотела поблагодарить всех, кто смотрит, кто подписывается, кто рассказывает, что вот такая Оля про Финляндию рассказывает. Я живу давно, больше 30 лет, 2 детей, финский муж. И прошлое видео, где я рассказывала 10 параграфов, что написал мой муж, то есть я рассказывала, почему финский муж хочет славянскую себе женщину, и, конечно, рассказывала про него, потому что, не могла я отделить его от себя, все-таки мы так давно с ним живем, 28 лет, и, конечно, знаете, бывает, что собака похожа на хозяина, и когда смотришь на людей, которые давно живут, да, вы знаете, даже они, как говорится, смотрят в одну сторону или смеются над одной штукой, это все очень хорошо, конечно, мы с ним неотделимы, и когда я пыталась рассказать про себя, получилось, я рассказывала и про него, это, конечно, все это понятно. Но это будет видео посвящено более такому, знаете, что как же вот все равно этого себе мужчина финского найти. И если сейчас зайдет на этот канал какой-то русскоговорящий мужчина и скажет: о, Господи, помилуй, какую хрень она сейчас начнет рассказывать, но послушайте просто ради информатики, вдруг у вас возникнет, вот знаете, как бывает, что второе дыхание найдется, вы скажете: нет, вот я буду искать тоже финскую себе женщину, или наоборот. То есть, послушайте, как типа вот инфо. И, конечно, для себя нужно, когда вы хотите финского мужчину себе найти, для себя нужно, конечно, сделать план. И я считаю, не то, что там в голове вы будете, знаете, сидеть и перебирать вот эти вот мысли, не поехать ли мне в Финляндию пожить, найду ли я там себе какого-нибудь мужчину. Нет, это вообще утопия. Если вам еще 18 или 20 лет, бог-то с ним. Но если вы уже, вот, как говорится, женщина в годах, это, конечно, нужно уже решать настолько серьезно и подходить к этому немножко по-другому. У нас нету этих лет экспериментировать на своей судьбинушке. Видите, слово очень длинное, язык у меня не смог сказать. Вот, то есть, что все нужно делать наверняка и на 100%. И начинайте вот на эту бумажку выносить. Первое, почему вы хотите приехать в Финляндию. И вы знаете, когда спрашиваешь, а что в Финляндии такого, почему вы хотите в Финляндию? И вот начинается, что у вас там такая природа, озера, и вот финны такие все, у вас эти сауны. Народ, вы у этого озера будете ровно как раз, может быть, в году. В сауну вы ходите раз в неделю, там в субботу, может второй раз в среду, 2 раза в неделю. Но жить-то вам с этим, то, что вы себе хотите найти, 24 часа. Так что про озера, про сауну, про природу Финляндии вообще забудьте. Давайте начинать, как говорится, уже с такого, что нужно в это писать. То есть про природу, про озера и так далее, даже не парьтесь. Значит, второе, социальная жизнь. Да, если ты переезжаешь, у тебя хорошее место. Конечно, ты будешь получать хорошую зарплату, если ты успеешь еще себе заработать какой-то пенсионный фонд или взять какую-то пенсионную страховку и выплачивать, например, там раз в месяц выплачивать 100 евро в этот пенсионный фонд, когда тебе будет там 65 или 67 лет, ты будешь с этого пенсионного фонда что-то получать. Да, это все понятно, но если ты переезжаешь уже в возрасте в таком, что ничего не светит, никакого пенсионного фонда, значит, уже нужно рассчитывать только на этого мужчину и искать уже такого мужчину себе, который будет тебя обеспечивать и в пенсионном возрасте. То есть вот это тоже большая критерия, про что, к сожалению, многие забывают, и они думают, что они найдут какого-то очень богатого, но, к сожалению, богатых в Финляндии не так много, менее такого приличного можно найти, но вот богатый он или нет, это еще, как говорится, бабушка надвое сказала. И, конечно, следующее,
Если вы ищете вдовца, потому что в прошлый раз запрос был 45-65 лет, это самый, вот знаете, такой возраст, ну а где ты найдешь? То есть если они уже женатые, да, у них семья, он должен быть, значит, разведенный. Если мужчина разводится, это уже большой минус, значит, в нем что-то не так или что-то не так в ней. Значит, вот это нужно все узнавать, что, почему развод. Если маленькие дети, у мужчины 45-летнего могут быть маленькие дети, значит, он будет платить со своей зарплаты алименты. И еще вы, которая будет ему, как говорится, снег на голову упадет, и вас нужно будет кормить, если вы не сможете работать. То есть вот сразу тоже отсекайте вот такого вот мужчину, у кого уже был брак, и если маленькие дети, алименты. И вы знаете, у нас, к сожалению, у русских женщин мы не умеем договариваться. Вот это тоже наша большая проблема. Мы все как-то, вот знаете, на авось. И вот вроде как вот он мне обязан. Нет, никто вам не обязан, и на авось тоже ничего надеяться нельзя. Нужно прямо черному по белому обо всем договариваться и подписываться. И вы знаете, теперь нет проблем. Это раньше, когда мы приезжали, русскоговорящих было мало, информатики никакой не было, кто кому сказал, что это во все мы верили. Теперь, пожалуйста, вы открывайте интернет, в Хельсинки русскоговорящие адвокаты, хоть их, знаете, всех, пожалуйста, вы перейдите, все спрашиваете. И, конечно, если вы приезжаете с более уже пожилым мужчиной, у меня тоже иногда спрашивают, ну вот если бы ты сейчас выходила за пожилого мужчину, потому что у меня у приятельницы много молодые мужья, у нас разница в возрасте, мне 55 лет, мужу моему 67. Да, вы знаете, если, может быть, вот сейчас бы мне было 55, и ему бы было 67, может быть, и не вышла я бы замуж, не буду говорить 100%, ой, конечно, выйду, а почему нет? Нет, вы знаете, когда живешь долго, мы живем все-таки так долго, с ним 28 лет, это совсем другое. Мы были с ним, как говорится, молодые, мы состарились вместе, это совсем другое. Так что, если вы ищете себе вот такого пожилого мужчину, знаете, как женщины вот в 50 лет, они ищут вдовца, чтобы он им все отписал. Это, конечно, нужно все проверять и совсем нужно договариваться, потому что даже если он живет в квартире, вот этот ваш вдовец, ну пусть ему будет там 65-70 лет, я не говорю уже, которые ищут совсем по-другому эту женщину себе для жизни. Значит, нужно сразу спрашивать, квартира это его, может это не его квартира, то есть это государственное жилье. Кому эта квартира принадлежала до того, как вы туда приедете. Если там была жена и он вдовец, значит половина квартиры его, половина этой жены. Если у этой жены наследники, значит если эта половина квартира принадлежала жене, значит эта половина квартиры переходит этим детям. То есть вот это все нужно узнавать. И, конечно, нельзя никогда свои деньги переводить на его счет. Счет должен быть разный, у него должен быть свой счет. Если вы будете какие-то получать по безработице деньги или какое-то социальное, вам будет какая-то доплата, или он вам будет откладывать на нужды, это должен быть ваш счет. И помните, да, в Финляндии, если, например, что-то с вашим мужем случится, значит, счет его сразу закрывает. Вы с этого счета не сможете заплатить ни за квартиру, ни за электроэнергию, ни молока, ни хлеба себе не купить. У вас должен быть свой счет. И после того, как делается перукирия, то есть вот эти разбирательства с наследством. После этого уже вы будете знать, что вам принадлежит, что если там дети было ли завещание и так далее. То есть всегда нужно все было, чтобы было, знаете, как говорится, черному по белому написано, а лучше еще в 2 экземплярах, что не дай бог второй экземпляр потеряется. Конечно, все должно быть переведено на финский язык и еще с каким-то печатью, то есть не то, что там вы ручкой написали, это, конечно, ничего действительно не может быть. И даже женщины, которые делают послебрачный договор, то есть они живут какое-то время, и 10 лет, например, проходит, и они видят, что, как говорится, в жизни их ничего не происходит, и они уже послебрачный договор составляют, и все равно он действителен. То есть это никакая не проблема, вы можете сесть со своим мужем, ну-ка давай-ка, миленькие,
садись напротив, составить 10 пунктов, что какие претензии у вас есть. Вот если ты это не подпишешь, мне хотелось бы как-то вот такое тебе предложить. Это никакая не проблема. То есть в Финляндии они пилку таркуя, что вот прямо до точки они могут, да, вот это все делать. Им, конечно, нужно все это говорить. Я не знаю, может быть, я не смогу вам объяснить, но такая вот у нас есть уже наша женская вот эта вот, знаете, большая душа русская, что, ой, да пусть он меня только возьмет, я его буду обстирывать, готовить ему, обихаживать, а потом, когда вы приедете, и получится, что вы покупали кота в мешке, и обратного вам не будет, как говорится, возврата. Это тоже не все очень хорошо, так что, народ. И когда, конечно, вы хотите, вот вы уже решили, да, вы зададитесь такой целью, найти себе этого финского мужчину, конечно, самый оптимальный вариант, если он какой-то друг кого-то. То есть, если у вас какие-то друзья живут в Финляндии, он какой-то сосед по даче, или у вас какая-то подруга живет в Финляндии, и он там, вот знаете, ходит ловить рыбу с ее приятелем мужем, или сосед по даче, вместе они там, знаете, копают этот огород, все знают. Это, конечно, просто блеск, если вот такого мужчину вы найдете. И, конечно, через интернет это всегда большой риск. У меня есть такое видео, где я рассказываю, что в Финляндии в паспорте у нас нету прописки, вы не сможете вычислить, где он живет. Он может вам рассказывать, знаете, сказки, что он живет в Хельсинки и так далее, а жить он может быть далеко от Хельсинки. И у нас в Финляндии нету в паспортах штампа. То есть вы не можете вычислить, тоже женат он или нет. И представляете, какой облом. Вы ему будете там его облизывать 3-4 месяца, а то и год. Некоторые встречаются, тоже всякие обалдуи находятся, которые дурят русским женщинам голову, и потом окажется, что он еще и женат, потому что проверить это никак, потому что паспорт, видите, такая штука в Финляндии, там нету ни такого штампа, ни такого штампа, то есть все это надо проверять. И, конечно, хороший совет: один раз поругаться, и поругаться лучше на советской территории, на российской территории, не приехав еще в Финляндию, потому что вы увидите, какой он. Он молчун, то есть он вот будет затаиться, он будет молчать, или он будет бубнить, то есть вот это бу-бу-бу-бу с утра до вечера, знаете, есть такие, или он затаится на неделю, есть такие, они неделю не разговаривают и вообще презирают вас и смотрят на вас как на врага народа, и не дай бог он еще какой-то, знаете, который будет распускать на вас руки. Так что попробуйте поругаться еще перед тем, как переезжать в Финляндию. Вы узнаете, какой это человек, чтобы не получилось так. Вы приедете сюда, и первый скандал, и просто вы останетесь, как говорится, со своим интересом. Это тоже не все очень хорошо. Да, и потом вот хотела особенно остановиться, когда женщины приезжают с более пожилыми мужчинами. Это что же сейчас финны... Знаете, никто не хочет остаться в каком-то доме престарелых, если он жил всегда с семьей, у него была жена, которая заботилась. Но, к сожалению, дети у нас в Финляндии стариками, как говорится, не занимаются. Нет такого, что, знаете, берут к себе жить и кормят, поят и обихаживают. Вот как у меня русские друзья, у них жила некоторое время мать мужа, и, конечно, это большой плюс. Нет, в Финляндии такого нету, никто здесь никого не обихаживает. И вот такие мужчины, которые, знаете, остаются, ну просто, ну кто хочет умирать в каком-то доме престарелых в этом подгузнике, он может еще быть 70, 75, 80, он еще может быть ого-го, ездить на машине, играть в гольф, у него есть хороший счет в банке, то есть он хочет себе еще такую, как говорится, благородную старость. И да, вы знаете, такие женщины находятся, это большое счастье, особенно если такая женщина, знаете, была несчастна со своим,
каким-то русскоговорящим мужчиной, у нее может быть еще дети и внуки и так далее, то есть она еще хочет помогать им. И вот они приезжают в такой брак в Финляндию, и это большая ошибка. Они считают, что если они приезжают и вот такой брак у них есть, что это большое, как говорится, выиграть в лото. Нет, это, к сожалению, наших русских женщин ошибка. Если такой дедушка будет себе брать сиделку, он будет ей платить по часам, он будет ей платить по дням и так далее. И если такая женщина приедет, это, конечно, сразу нужно делать как вот такой прям договор. Стыдного в этом ничего нету. Если вы приезжаете, не надо думать, что ой, а как же я могу такое сказать, ой, как же я могу такое спросить. Да, он должен вам будет какие-то обеспеченные деньги давать, либо понедельно, либо помесячно, или как вы договоритесь, но не то, что вот вы там будете отдавать себя там 10-20 лет с ним сидеть, а потом вы получите, что там от него останется. Это, конечно, не дело. И ужас опять в том, что вы же не знаете там, какое у него, что у него подписано. Он может вам тоже дурить голову, вы будете за ним ухаживать, а когда с этим дедушкой что-то случится, на хлебнике набегут, наследники на хлебнике, да, набегут просто за этим, знаете, наследством, и вы даже, может быть, их и не видели никогда, а набегут столько, что просто там еще и ваше унесут. То есть это тоже, знаете, плавали, знаем. И если вы такой договор делаете, вы будете его вот такая вот как бы сиделка. Вы знаете, что даже социальные работники получают зарплату, и так как вы с ним сидите, это, конечно, никакие не бриллиантовые деньги, но вам положены эти деньги. Ищите тоже какую-то подругу или финского говорящего друга, который вам поможет заполнить эти все бумаги. Вам положена зарплата, даже если вы живете в браке и ухаживаете вот за таким дедушкой, вам положены деньги и отпуск, то есть вам определенные часы накапливаются в месяц. Вы можете эти дни как бы сэкономить и потом отдыхать целую неделю, или, например, вот там брать какие-то часы, если вам надо пойти в ту же парикмахерскую и так далее. И на это время социальный работник будет приходить, тоже с вашим пожилым мужем будут сидеть, это никакая не проблема. Да, вы знаете, я знаю, что очень много женщин теперь ищут вот таких, подписываются вот на такое как бы уход. Ну и, как говорится, видите, каждому свое. То есть кто-то хочет молодого, шикарного, они привозят себе, откуда они привозят, а кто-то хочет вот так вот, чтобы хорошо за ним ухаживали. Никто не хочет в подгузниках умирать в доме престарелых, все хотят любви и ласки до последнего дня. Так что, народ, не знаю, какого мужчину ищете вы, для любви, для ласки, или вот такого дедушку, который бы вам все отписал. Это, как говорится, дело хозяйское. Но, видите, такая тема актуальная. И я прям вот сижу и думаю, наверное, этот видосик нужно заканчивать, а записывать 2, 3 и 4, потому что прям мысли у меня, видите, развились в ту сторону. Еще хочу вам несколько ситуаций рассказать. Подписывайтесь, не хворайте. С вами была Оля из Тампере. Всем физкульт привет!